Вот, не знаю, что это. Вот такой. Записываю лайфхак. Была такая проблема, у меня поскрипывала ручка. Я его здесь вот подтягивал, ну, соответственно, вот эти болты подтягивал, но скрип сильно не проходил. И мне подсказали такое решение: пластиковой карточкой, вот супер пластиковая карточка, провести вот здесь вот по всей длине. Там где-то наклейка, бумажка скрипит об стекло. Вот я провел, и на самом деле ни хрена не помогло. Да не, помогло. Скрипа такого нет уже. Все работает.